Гендерголос.ру. Мамочка Аля и папочка Женя. Дядя в мамочкином животике. Но же чувствую вашу заботу и любовь. Не знаю, как долго вы меня ждали. И уже совсем скоро мы с вами встретимся. Мою мамочку зовут Солнышко, а папочку Толстенький. Они так называют друг друга. Я так люблю, Гендерголос.ру. когда вы перед сном говорите со мной, гладите животик, а папочка целует меня. Спасибо, мои дорогие, что вы делаете меня каждый день самым счастливым и защищенным малышом. Гендерголос.ру. Я вас очень сильно люблю. И сейчас раскрою главный свой секрет. Кто же я? Вы же готовы узнать мой секрет? Гендерголос.ру.